Да, знаю, долго не было. Очень долго. От меня начали отписываться подписчики. Вот. Короче, у меня сегодня день рождения, 23 августа. Ура! Праздновать будем 25-го. Напишите комментарии какие-нибудь. Потом они в следующем видосе появятся. Подписывайтесь, пожалуйста. Я вас буду очень буду рад. И подпишитесь на мой канал, поставьте лайк, поставьте колокольчик. На этом все. Всем пока. С вами был я, Лего Гипер. И пока.